Спасибо, ребята, большое. Это очень большая честь для нас и именно за концерты. Потому что на самом деле рок-н-ролл для нас это именно живая музыка, живое общение. Это самое главное. Остальное все уже имена прилагательные. А вообще хотел бы пожелать... Вот Ребятам, каждый концерт нужно играть как последний раз. И тогда все будет хорошо. Спасибо, Контр революция Контрреволюция, наехав на нас, добила до больницы. Выношу его. Рок-н-ролл Стерт. Я учусь играть джаз, но меня рвет полный рот. Но старости нет, есть только усталость. Окс. Нифига не осталось, скупые коллеги, любовь на панелях, бутылки от пива на рок-батареях. Контрреволюция ставит вопрос, как подключить тебе мой насос, шелестит шоколадками. Глупость твоя, дальнозоркость моя, близорукость. Северный ветер рвет ваши денечки, Вара Горбачев. Гарри Поттер, Ленин, контрреволюция, добра и гумана, но очень туманно и не постоянно. Есть демократии что-то такое, до чего неприятно касаться рукой шелестит. Глупость твоя, дальнозоркость моя, близорукость. Я тоже буржуй, у меня есть холодильник, 15 гитар, но но мне не до сна, изо рта лезут ноты, но мне не до сна, изо рта лезут ноты, но мне не до сна, изо рта лезут ноты, но мне не до сна, изо рта лезут ноты, революция ты научила нас верить мне справедливость добра, сколько мир. Во имя твоего святого костра, революция ты, верить мне справедливость добра. Сколько миров мы сжигаем в час? Во имя твоего святого костра. Спасибо! Спасибо, друзья. Да я там слова немножко забыл. Когда есть творчество во время концерта, неожиданные импровизационные куски, иногда сам вдруг неожиданно начинаешь петь. Если во время концерта идет поиск, а не просто штамп такой пластиночный, то этот концерт всегда интересен.